Побачив відео і вже два дні думаю про це. Друзі, це відео буде для тих, хто постійно шукає собі якісь оправдання, чому в його немає часу для Бога, або в його якісь там проблеми, і він не має часу для Бога. Подивіться, будь ласка, я місіонер, пастир і евангеліст. І в раз я нахожусь в тюрмі в Аргентині. а Я получил 9 ударов мачете, 15 раз меня били металлической палкой, и теперь я сижу в тюрьме. Посмотрите на это место, оно до сих пор не работает. Эти две руки были переломаны. Это было по-настоящему темное место. Их кинули в самую внутреннюю часть тюрьмы, в самое темное место. Целыми днями они были закованы в цепи. Это было невероятно больно. Огромные тараканы, которые ползали под их одеждой. Ползали по их спине окровавленным местам, клопы и все остальное. И посреди всей этой ситуации они начали петь это невероятно я хочу тебя ободрить не имеет значения где ты есть не имеет значения что происходит вокруг не имеет значения обстоятельства которые хотят принести страх в твою жизнь но если ты начнешь петь я хочу вам показать кто мы здесь есть друзья сейчас будем славить бога Вікторія, а вікторія, а вітоя не добрий Гесом. Тобоя не нелі, Та я, ради та сальма, Коркай, вікторія, може, не все так погано у вас? Задумайтесь про це.